Вы на канале «Умно и разумно». Сегодня поговорим о таком натуральном средстве, который вам будет достаточно выпить перед сном, а на утро все у вас пройдет и как рукой снимет кашель и бронхит. Пройдут вмиг. Для этого вам потребуется 250 мл молока, 1 чайная ложка сливочного масла, 1 чайная ложка натурального меда, пол чайной ложки пищевой соды и 1 желток. Приготовление. Молоко вскипятите, затем остудите его. Добавьте в него сливочное масло, можно заменить на какао-масло, и мед. Все хорошенько перемешайте. Добавьте соду, яичный желток и хорошо перемешайте все еще раз. Взрослые могут добавить по желанию 1 десертную ложку коньяка. Пейте это средство в течение 5 дней перед сном. Улучшения первые вы заметите на следующее утро. Поделитесь с друзьями этим рецептом этого полезного средства от кашля и бронхита. В холодное время года такое средство пригодится многим. Желаю вам здоровья. Благодарю всех за внимание. Всем пока.